там цветы и подарки, добрых песен, знакомые строчки. Ясный день прогуляться по парку, собираются мама и дочка. Солнце луч по-весеннему тонкий, позабыл про морозы и вьюги. Восхищаются в классе девчонки, вы же с мамой совсем как подруги. Мама и дочка, они так похожи. Мама и дочка, две капельки солнца. Детство уходит, уходит, и все же в сердце любовь навсегда остается. Дочь грустит, дочь ответа не знает. На душе тяжело и тревожно. Мама скажет с надеждой, родная, все вернуться и исправить возможно. Голос мамы и нежный, и строгий в нас звучит сквозь ветра и потери. Мама с дочкой идут по дороге любви и доверия. Мама и дочка, они так похожи. Мам, это поэма для тебя. От чистого сердца простыми словами. Давайте, друзья, потолкуем о маме. Мы любим ее как хорошего друга, за то, что у нас с ней все сообщалось, за то, что когда нам приходится туго, мы можем всплакнуть у родного плеча. Мы любим ее и за то, что порою становится строже в морщинках глаза. Но стоит с повинной прийти головою, исчезнут морщинки, умчится гроза. За то, что всегда без утайки и прямо мы можем доверить ей сердце свое. И просто за то, что она наша мама, мы крепко и нежно любим ее. Happy Mother's Day!